Шаба – небольшое село в Одесской области. Здесь нас радушно встречает местная знаменитость – маркиз Кристоф Лакарен де Фабени. Более 10 лет назад француз решил пустить украинские корни и, покинув родную страну, создал здесь свое хозяйство. Все продукты у Лакаренов собственного производства. В центре стола – гордость хозяина – бутылки с авторским вином, выращенным на своих виноградниках. Француз решил посвятить вину все свое свободное время. Арендовал земли, посадил виноград и начал производство. Но сегодня оно приостановлено после визита налоговой полиции. Выскакивают из кустов, скажем так, 5 или 6 машин, автоматчики, руки на капот. Оказалось, француз-винодел продает свою продукцию без лицензии, то есть занимается нелегальным бизнесом. 7 тысяч бутылок вина уже разлитого и почти 25 тысяч литров виноматериала, которые переданы на экспертизу. Лакарен парирует. Лицензию он пытался получить уже трижды, но тщетно. Необходимо иметь около 40 разрешительных документов и 500 000 гривен. Поэтому большинство мелких виноделов работают без нее. Визит правоохранителей он называет показательным и считает, что здесь замешана политика. Это нехорошо для иностранных инвесторов. Это организовал бардак внутри Одесской области. Французский маркиз показывает нам святая святых – свой погреб. Здесь на оборудовании немецких колонистов из винограда выдавливается сок. Согласно украинским стандартам, такой пресс не может быть использован для производства вина. Но на современные аналоги Лакарен менять его не хочет. То же самое и в отношении технологии. Украинское законодательство предписывает виноделам использовать в производстве определенные компоненты, например, дрожжи и сахар. Свои напитки Лакарен создает по старинным французским рецептам, без дополнительных добавок. Для украинских властей такое вино вне закона. Для француза – предмет гордости. Идеальный. Абсолютно идеальный. Чистота абсолютно. Пока Лакарен продолжает борьбу с государственной машиной. Правда, без особого энтузиазма. За французского винодела вступился губернатор Михаил Саакашвили. По его мнению, ворох разрешительных бумаг и огромная стоимость лицензии выгодна лишь крупным заводам-монополистам, которые таким образом не дают возможности развиваться перспективным экспериментальным предприятиям. Всеволод Ананьев, Вито Руссо, настоящее время, Шаба.